Я Васта Александра Владимировна, житель этого поселка. Вот, сегодня утром я вышла на улицу, увидела машину, машина привезла щиты, Коля готовить забор. Ну, мы возмутились. Мы за эту землю уже боремся не один год. За этот парк? За этот парк, да, за этот сквер. До кого вы звертались раньше? Мы звертались до... до Зои Бережной, когда еще был Сальдо власти, и до Сальдос обращались. В э -э -э... архитектуру обращались, в экологию обращались. Какие результаты были? Результаты, ну, нам, <specaret> как нам сказали, и не да, и не нет, что оно приватизировано, но строитель... на строительство документах у них нет. Они не обращались за этими документами. Вам обещал кто-нибудь кто из чиновников, что тут не будет забудовано? Обещали. Парк? Зоя Бережная к нам сюда вот в августе месяце приезжала, сказала, ни одного дерева здесь вырубать не дадим. Это ее личные слова. Люди слышали не только я одна. И, и она обещала, поселка. Что не, не, дадут дерева зарубовать да, и да, не будет Это, как, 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 она сказала, легенде города. Правильно. Только легенды легені города уничтожают. Это правильно, это легені города, и их не должны да, уничтожать, не должны вырубать. Доброе, спасибо.